Итак, всем привет, ребята! Сегодня мы снимаем без Никиты и Тёмы, у них перерыв. Итак, сегодня у нас серия скрещивания слаймов. Вот. Только вот я не знаю, какой закончик для них прикупить, потому что у меня здесь все занято. В принципе, можно выкинуть отсюда вот этих слаймов. Да, давайте-ка выкинем вот этих вот слаймов. Вот иди сюда, вот. Вы что, идти не хотите? Пошли со мной, все, и ты идешь. Что? Ура! Я умерла с помощью слаймов. Это первое мое умерство с слаймов. Короче, я так поняла, что этих слаймов не вытащить. О, здесь у нас есть свободный барьер. Но здесь он полный. Интересно, слаймы могут жить в темноте? Ну, короче, ладно. Допустим, будет в этом закончик. Итак, ребята, с чего же мы начнем? Итак, давайте-ка сделаем дервиш бабахного слайма. Давайте сделаем дервиш бабах слайма. Это будет очень прикольно. О, Тёма пришел. Что, хочешь сказать? Ну да, прикольный дервиш бабах слайма. Я бы еще предложил идею мозаичного саблезубого слайма. Будет вообще прикольно, я еще такого не видел. Ну да, ну давайте сначала полегче что-нибудь сделаем. Ну то есть вот дервиш бабах слайма. Так, теперь нам... Так, Никита хочет предложить. Можно сделать саблезубого каменистого слайма. Ну, это как-то... Можно еще сделать дервиш саблезубого слайма. Я зациклилась на дервиш слаймах. Ну, это... Ну, так. Сначала делаем дервиш бабах слайма. Так. Нам нужно идти в стеклянную пустыню. То есть идти... куда там идти? Сначала через джунгли я приведу вас в джунгли, потому что у меня там ключика до сих пор не стоит. Потом... Так, ладно. Пойдемте-ка в джунгли. Ой, господи, я испугалась. Так, а джунгли у нас находятся вот там. Да, они находятся там. И идете через карьер Индиго, там пещера. Там дальше там Миуровый гордо, и там мостик. Он приведет вас сюда, и я вам покажу, как перейти через это. Да, вот, в принципе, так нам нужно идти. Потом нам и нужно идти туда. Вроде как. Да? Да? Я прав? Нет. Я не права. Идем. Ну, права. Только не в карьер Индиго. Да, идем вон туда, вон. Там вот такой вот туннельчик есть. Да, я знаю про этот туннельчик. Все, я знаю про тебя, понял? Я про тебя знаю все. Кстати, я долго думала, что из плортов слаймов появляются сами слаймы, если они долго пролежали. Но Тёма мне объяснил, что это не так. Из вот этих лужиц, которые они оставляют, это лужи впитываются в землю, потом из этой земли впитываются слаймы. Так, теперь нам нужно идти по мостику рядом с уровнем города. Потом мы как-нибудь тебя накормим. Так, здесь нужно быстренько пробежать. Очень супер быстро. Здесь, по-моему, никто не водится уже давно. Вот здесь бабах украшения. Так, здесь коробочки нету. Это очень жаль, что здесь нет коробочки. Так, значит, нам нужно теперь идти туда. Но у нас там нет дервиш... у нас там нет... ключа слаймового. Нам нужно сделать как-то вот так сейчас. Я знаю, как сделать такую форму, но сейчас мы не умрем, господи. Вроде как так. Потом нам нужно лететь вон до туда. Сейчас у нас энергия восстановится. И летим. Оп, и мы долетели до наших древних руин.
Затем нам нужно сюда. Колодец! Уху! Мне нравится это место. Теперь идем вот туда вон. Узенький такой конечек. Здесь, потом проходим вот здесь. И поднимаемся по вот этому мостику. Так, и вот. Теперь нам нужно идти туда. У нас там открыто. Вот. Вот и мы пришли в древние руины. Затем нам нужно там пройти будет к телепорту. Да, вот здесь нужно вот так вот пройти. Здесь. Возле открывателя дверей. Штуки, я не знаю, как назвать. Дервиш. Ой, эти квантовые слаймы. Квантовый деревья, квантовый море, все здесь квантовое. В древних руинах больше всего квантовых слаймов. Так, вот здесь вот мы сейчас должны здесь спуститься. Или нет. Я напутала. Нам нужно идти вот сюда. Подняться. Вот так. И здесь нам нужно уже пропаркурить. Ну, точнее, пролета паркурить. Вот сюда, чтобы потом добраться. Вон там, где у нас стоит фиолетовая или какая-то розовая сокровищница, по-моему. Фиолетовая сокровищница, где у нас стоит. Потом пролетаем ее и видим здесь желтое дерево. Потом вон там у нас стоит телепортик. Но это телепортик, по-моему, не туда. Вот, идем мы сюда вот. И запрыгиваем вот в этот вот каменчик. Затем тут идем, и здесь у нас там, вон, видите, уже телепорт в стеклянную пустыню. Такая музыка играет. Суперская просто. Никогда такой музыки в ферме слаймов не было. Так, здесь, надеюсь, у нас извержение, здесь извержение. Здесь у нас идет извержение. Так, давайте немножечко подождем. Так, извержение, да, здесь? Да, Тёма, скажи, здесь извержение сейчас, да? Да, извержение, так что лучше опасайтесь. Да, если здесь извержение, то значит лучше вам вернуться и подождать немножечко. Так, давайте немножечко подождем. Жалко, что у меня на камере нет паузы. Это очень жаль, но придется подождать. Ну уже, ну пожалуйста. Ну сколько ты еще будешь извержения? Ненавижу. По-моему, 3 минуты извержения. Ровно 3 минуты. Ой, господи. Давайте подождем. Опа. Так, мы немножко подождали. Еще посмотрим. Да, извержение до сих пор идет. Какая же бесишь меня. Так, все, стоим и ждем. В стенку смотрим. Смотрим в стенку. Так, вот стенку стоим. 3 минуты. Как же долго это все, как же это все долго. Вот смотрите, давайте колдуйте порта. Колдуйся. И извержение вулканов. Или колдуйся и не стань. В смысле? Ой, господи, я подумала, что... Ну-ка, давайте зайдем. Нет! Извержения больше нет. Супер. Вот, видишь, мы поколдовали, и извержение закончилось. Теперь нам нужно найти либо Дервиш Флор, либо Дервиш Слайма. Кстати, не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал. Если вы поставите лайк, то это огромная честь для меня, и мы будем снимать больше видео в неделю. Да, больше и больше. Не одно видео, а несколько. Здесь у нас вообще вот просто очень... Здесь даже, пока мы не наблюдаем... Ой, это Дервиш Гордо! Вы видите это, ребята? О, кстати, Тёма, чем питается Дервиш Слайм? Фруктами, любимая еда, грушевник. Вот.
Так, солнце заходит. Солнце заходит. Нет, солнце, не заходи, пожалуйста. Солнце зашло за горизонт. Это очень плохо. Это значит, что... Господи. О, вот эти штуки. Я так хотела, я так хочу засосать, но не засосать. Где? Вроде... Вот у нас наш оазис. Может, здесь есть здоровый слайм. И... Так, и ты нам здесь нужен. Ты нам нужен, и все, и мы... Это вьюнок. Это вьюнок города. Чем питаются вьюнки? Курица, любимая еда, пестрая курица. Это очень классно. Возможно, следующая серия будет посвящена всем городам, которые... Возможно, следующая серия. Ну, в общем, мы собрали. Теперь нам нужно идти домой. И мы же вышли отсюда, да? Так, дервиш города и вьюнка города мы потом взорвем. Наверное, в следующей серии мы будем все взрывать. Забыл сказать, что есть еще мозаичный. К вам я могу А, да. Так, я забыла, откуда мы пришли, но, по-моему, вот откуда мы пришли или нет. Господи, я не знаю, откуда мы пришли. А, нет, пришли откуда. А, нет, тут тупик, да господи! Господи, помогите! А, все, я вспомнила. Так, по-моему, мы шли оттуда, все. Или оттуда. Так, непонятно. Так, значит, это... Господи. Кстати. Чего? Вот мы шли, по-моему, вот оттуда. Вот, да, вот сюда мы шли. Извините. Вот. Так, идем. Также на нашем канале будут не только фермы но и Майнкрафт, но пока у нас еще нет. Вот. И не забудьте поставить лайк или написать комментарий. О, господи. Портал вроде уже там. Не хочу, чтобы случилось извержение. Не хотела я, чтобы случилось извержение. Хочу признаться вам за всю эту серию, Тёма мне часто помогает. Сама я не очень играю в ферму слаймов. Потому что Вероника недавно о ней узнала. Да, новой версии, и я вообще здесь ничего не знаю. Господи, мы еще не сюда пришли. Я вообще здесь ничего не знаю, в принципе, и это очень плохо. Но меня Тёма учит. Но в Майнкрафте Вероника маленький. Да, в Майнкрафте это мое второе имя. Кстати, там же... Ай, я думала, там тупик. Да, идти дальше. А, вот туда. Спасибо, Тёма. Спасибо. Ой, Дэвид Слайм, еще нам нужно бабах плорт. О, господи. Думаю, что на этом серия будет закончена, когда мы скрестим и посмотрим на Дэвида бабах Слайма, потому что мы уже слишком что-то долго. Так, это у нас как? 13 минут. Да, 14. Вот. И сейчас мы сейчас пойдем за бабах Слаймом. Тёма, веди нас. Так. Спускаемся вниз, чтобы был короткий путь. Так. Внизу короткого пути не будет. Будет только нормальный путь, не короткий. Просто длинный и нормальный. Короткий иногда приходит к тому, что вас поймает ловушку. Например, волк из красной шапки пошел короткой дорогой, а Маша длинной. Еще красная шапка. Какая Маша?
Я предполагаю, то, что красную шапочку зовут. Просто так называют. Обзывают. В школе унижают. Фосфорные. Блин. Блин, как же мне нравится квантовый слайм. Я тоже. Ой, наверное, эта серия точно будет закончена, потому что слишком много. Надо было сначала подготовить материалы, а потом их. Ну ладно. Ну, наверное, мы продолжим уже. Скорее всего, в следующей серии не допустим такую ошибку, что мы прямо на серии готовимся, чтобы потом не успели скрыть. Да, но эту серию мы все-таки закончим, хоть она и длинная уже. Но эту серию мы все-таки закончим. Всем удачи и всем пока! Не забудьте поставить лайк и подписаться на